Бажаю здоров'я. Сьогодні у нас дуже цікаве відео. У нас заключне відео по огляду рушниць проти дронів. То Зараз у нас на огляді буде турецький варіант «Хацан». І мало того, ми розповімо, як оформлювати військовим документи на ці рушниці, які патрони потрібно використовувати, і дуже багато. Інсайдів, про яких ніхто не знає, крім військових. То поїхали. Ну і Сьогодні на полігоні зі мною Чарлі. Це командир протитанкового взводу роти вогневої підтримки 93-ї бригади та боєць з позивним Муха. То зараз хлопці розкажуть, що це за рушниці і в чому в них відмінність. то, Чарли, расскажи, что это за рушниця. Так, конкретно это ружье турецкой фирмы Hatsan Arms. Escort Super Magnum называется. В чем оно заключается, почему Magnum? Э, Потому что патроны 12 на 76 используются. Не обычные 12 на 70, а 12 на 76. Вообще бывает три вида 12 патронов. Это 12 на 70, 12 на 76 Magnum и 12 на 89 Super Magnum. Но Супер это очень дорого, богато и тяжело для ружья. Мы используем обычные патроны 70 и 76 с разной навеской дроби, разной навеской пороха. Ружье хорошее, ствол 760 мм. Ну это очень хороший ствол, грубо говоря. Пять сменных чоков идет. Что еще рассказать? Семь патронов в магазине. В данном видео рассматриваем две модели. Магнум и обычная модель. Здесь ствол 760 мм, здесь 710 мм. Это стоит, грубо говоря, 22 тысячи, это 15 тысяч гривен стоит. Отличительные особенности. На это есть отсекатель подачи патронов, патронник. Проще засовываются патроны. Магазин, есть такой флажок. Здесь всего этого нету. Здесь, чтобы дослать, ну, грубо говоря, забить магазин, надо выжать специальную кнопку. Вот это нажимается. Тогда можно нажать флажок, забить магазин. В принципе, модели в остальном одинаковые. Это более бюджетно это более дорогая, но более проверенная. Она вышла более раньше. На обоих можно ставить удлинители магазина, что тут, что тут, они одинаковые. Здесь есть крепление под фонарь, фактически. Все. Расскажи, как вы модернизовали там же два по украинскому законодательству вообще ружья охотничьи идут у нас все, блин, если память не изменяет, 2 плюс 1. То есть 2 магазина один 1 стволе. На всех, грубо говоря, полуавтоматических, да и по-моему, по оружиях, блин, стоят ограничители внутри магазина. Их надо вручную доставать, вытаскивать, чтобы можно было забить 7 патронов. Ну, удлиненный магазин. Там такая втулочка снимается легко, я не знаю, насколько это юридически законно, но мы так делаем, для нашей работы это необходимо. Что еще сказать? Очень удобная линия прицеливания. Здесь нету закрытых каких-то приспособлений. Целись по стволу, есть только одна мушка что там, что там. Легко вкладываться, легко попадать. Всем интересно, как військовые оформили документы. На ну, это муха нам лучше расскажет. Обращались, грубо говоря, выбить есть специальные там, специалисты, консультанты, они сбрасывают перелик документов. Більшість з них оформляється через дію, що там не вийшло оформити через дію. Через дію не вийшло не, не у нас оформити, в основному всіх це витяг з місця проживання. Він має бути обов'язковий той, що в дії, бо, бо там, наприклад, якщо старого образ паспорт, то, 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 та пічать о, о прописку не підходить. І, ну, Довелося робити, якщо ну, не, не проходить, обычно в дії, там, вона не, не проходить, ця, ну, ця, этот, і, і кажуть, обрати, обратися в СНАП. Ну, обратися в СНАП, там в течение получасу зробили дівчатки. одразу цю розпечатали бумажечку і все добре. Приїжджає, приїжджаєш вже в наступний раз э, в цей же біс, і там одразу э, вони відкривають, у тебе є получается, до, до, на документ на дозвіл. Здіє ж цей, цей ж витяг, і виходить з про місце проживання, цей дозвіл чи до ну, витяг про місце проживання. Тоді обов'язково треба, щоб в, в військовому був штамп на при на, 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 на що закріплена зброя, що закріплена або довідка з тиру, що пройшов навчання, якщо ти не військовий, або військовий, у якого немає закріпленої зброї. И сказать, то, то бишь, ну, вы у Днепре оформляли магазины ИБИС. сколько по часу все занимало? Вы первый раз пришли, З документів і через скільки ви отримали? Макс, на, ми виходить, як пройшли це все діло, ну, вона виходить, каже, все, все готово, все документи все готові, але треба чекати, в теченні місяця буде вже дозвіл. Ну, в теч, в теченні місяця на, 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 треба приобрести е, сейф, щоб був обов'язково вдома у тебе по місці проживання, бо так як на тебе оформлюється тоді рушниця. І цей сеф. Що ще у нас там? А, і, і, і ще і ще ж в течение цього місяця бу, ну, от мені, наприклад, позвонив участковий з моїм, де я проживаю, і ну, попросив мене, щоб я йому надав, надав хоча б фотографії до цього серіала. І скажіть, скільки коштувало це приблизно? Там коштувало там 19 гривень збор на поліцію йде. Тоді 300 гривень стоїть страховка на 3 роки, і півтори тисячі стоїть сама, сама, сама ця успішність цих дівчат. Чарлі, то давай поговоримо по патронам. Я знаю, що їх заряджають не однакові всі у рушницю. І я бачу, у вас тут такі. дрон Хантер, какие-то специальные патроны против дронов, то я таких первый раз вижу, то давай тогда нам расповедай. По поводу патронов, которые мы используем для работы. В основном, Збройные силы нам дают вот такие охотничьи патроны от нуля до четырех нулей. В основном два нуля, три нуля. Четыре нуля считается это картечь. Это получается размер шарика внутри и довески. 32 грамма там идет, 36 граммов свинца, 34 грамма свинца если мне не изменяет память. Мы еще используем, ну, люди, у которых есть дозвил на сброю, закупаем в охотничьих магазинах такие патроны Дронхантер. Hunter. Отличаются ничем. Самый мощный Дрон с навеской свинца 55 граммов, ну, образно, символически, можно стрелять на дистанцию 130 метров по крыльям. Имеется в виду, этот патрон лучше всего забивать в магазин крайний или в патронник. То есть, когда на тебя идет и в пивишка, ты должен стрелять на самую максимальную дистанцию. Опять же в магазине, вот он пошел. Первый самый тяжелый. Дальше, грубо говоря, второй за ним по запасу. Наконец можно запускать такие патроны, как троечка, единичка, у которых хорошая кучность, много мелкой дроби. Но она не сохраняет свою энергию и не летит так далеко. Вот в этом, собственно, весь секрет. Вот у нас есть два нуля. Дрон Хантер 55 дрон Hunter 45 вот оно образно блин, смотри, я выбачаюсь это наш магазин какие у нас там вот? Можи. 3 0 2 0 вот. проси, про, про дрон хантеры да ну тут даже прописано не продаются все указано какой вид боеприпаса сколько навеска свинца какой диаметр картечи и на сколько метров работать прописано. Ну и опять же приблизительно на сколько корпусов вперед целится по летящему крылу. Тут еще пишется давление во время пострела. Они очень тяжелые, поэтому надо хорошо вкладываться. Здесь не как... Автоматная стойка не работает бронеплитой вперед. Ты должен стоять чуть-чуть, блин, левая нога выдвинута вперед, и массой тела удерживать ружье, компенсировать отдачу. Потому что, грубо говоря, после двух-трех пострелов тебя будет заваливать назад. Особенно, если мощный патрон. Ну, то давай постреляем, поднимемся. Давайте, я, ну... посмотрим. Так, сейчас мы будем проверять кучность, да? Да, разными типами боеприпасов раскидаем по счету, увидите разницу в разных mm -hmm. нулевочках, в разных навесках. Так, мы будем э, десь, э, стрелять по мишени метров 10 до неї. Щоб було видно всю кучність. И будемо розповідати яка кучність какого патрона. Первый патрон у нас дрон Hunter идет 55 за ним 50-ка, потом 45-ка, потом 3 нуля, по-моему, 2 нуля и единичка. Вот, вот такое бывает с ними. Он длинный, плохо заходит в патронник. Ничего страшного, не надо бояться, надо знать. Вы видите результат выстрела. Дистанция 10 метров, такой разлет. Соответственно, чем дальше мы стреляем, тем дроп разлетается больше и шире. Так, ну... Дырок больше, они меньше, они реснее. Но эта дробь, эти шарики полетят на более меньшую дистанцию, потому что они легче, соответственно. Дрон Хантер 45 навеска свинца. Вот это Я вот, больше. это контейнер вышел. Угу. Вся дробь идет сейчас контейнированная, чтобы не свинцевать ствол. Патрон 3 нуля. И дробь помельче, как вы видите. Не сильно, но мельче. Патрон 2 нуля. Это его рабочая дистанция, грубо говоря. Это охотничий патрон. Охотники работают 25-30 метров, чтобы не делать подранка. Поэтому все патроны в основном рассчитаны под, такие, под такую дальность охотничьей. На завершение у нас единичка патрон. Самый легкий, самый слабый. Вот это россыпь. Теперь самое важное. Показываем. Щит блин ДВП. Отсюда видно, какие шарики, какие диаметры отверстий, из чего лучше работать. То есть самое тяжелое на самую дальнюю дистанцию, легкая дробь на ближнюю дистанцию, но рясненькая и кученька. Ну у нас, кстати, тут больше вывалило, чем на самой первой. Это другие, после... это, это 50-ка был Дронхантер, да. это 55-й, это 50-ка. 50 -ка ну 50-ка как-то. Она легла кучней, потому и вывалила. Эту больше рассыпала, потому что ну. Качество боеприпаса. Ну, вот Опять же, стреляем ствольная наставка ЧОК. ЧОК это сужение дульного диаметра ствола на 1 мм. Получок это, соответственно, полмиллиметра. ну И там идут сейчас по 0,25 мм сужение. И цилиндр на завершение. Цилиндр это если ты стреляешь калиберной пулей. Ну, в принципе, мы не используем, так поиграться разрешу. Так, а что мы по летающей цели? Как -то? Обязательно сейчас постреляем по тарелкам, по FPV-шке. Я думаю пивишки... по пивишке. Давайте по пивишке. Начинаем с пивишки. Это пуля. Это пуля. Ну давай пулей. Ты промазал. промазал. <с как промазал. Как попал только обратно. Вот да не, попал. Пулю сразу видно. Да. Пуля Вихрь 16 калибр, Тут... контейнированная, сам паковал. Да? Да. Шо, самі навіть робите патрони? Ну так. Дрон Хантер 45. Ні, нормально, Дрон Хантер почув, що яка разниця. Так, і півючка вже у повітрі і зараз будемо стріляти. Все. Якими патронами? Дрон Хантер 45 і 2.0. Пять патронов будет. Пять патронов. Так, давай на дальность, наверное, и на 100 метров, наверное, как-то. Со 100 метров будем? Ну, сдалека начнем, со среза холма. Тёма, отлетай до бугра. Тёма, а... Теряешь связь? Теряешь связь? Да. Что? Разверни морду туда. Рэп где-то работает? Не, не рэп, просто не рэп. рэп. Денис, готов? Да. В сторону, Патрон в на запобежный. Разворачивай. Атакуй. Видишь, нас атакуют. где не затоп. На. Работай. Быстрее работа. <tomar> Хуя себе, блядь. Ну да, на запчастины ничего не залишилось. А теперь прикладом добивай. И дал? Давай. Я по-моему лучше. Дай. Да. Еще одно. Мастерство. Опыт. Ну, хочу сказати, що мінус рушниці, що теж, теж вона закусяє потрошку. Ну, із того, що ми тестували всі рушниці, вони теж закусують, із-за того, що ми навіть патрони сюди різної длини ставимо. Так? Ну, а так взагалі прицільна дальність у неї далі, і влучність краще. То дай! То ось ось такий огляд рушниць. Гадаю, що вам сподобалось. Хочу подякувати Чарлі та протитанковому взводу за надану можливість все постріляли. Не пожалкували навіть дрона. Камікази, ви побачили, як, як воно буває, що самі такі патрони місні, вони не. Потрапляють у дрона, а коли він підлітає до тебе, то є можливість його уразити. То не треба кіпішувати, тікати, треба стріляти до кінця. А ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон! Снято. Хто хуйло сказав? Хто сказав, блядь?